Всем здорово! И сегодня я сыграю кавер на Виктора Цоя, то есть кино «Стук», так называется песня. Приятного прослушивания, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ну а мы начинаем. Телефон на все голоса говорит пока, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Быть может, сердце, может, стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Опять к поездам, и опять на вокзал, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес не послышится слово. Прощай, но странный стук зовет.